Здравствуйте! Среди вредителей наших садов и огородов наиболее прожорливым является медведка. Сегодня мы расскажем об этом насекомом. С первого взгляда трудно вообще понять, к какому виду это существо относится. Массивное тело, бронированное хитином, мощные жвалы, лапы-лопаты, есть маленькие и большие крылышки размером до 5 сантиметров. При первой встрече с ним, пропалывая грядочки, душа может уйти в пятки. Однако сельским жителям это удивительное насекомое знакомо, хотя и нелюбимо. Городским же жителям вряд ли удавалось видеть такого подземного жителя. Непосредственно для людей медведка не опасна. Человека кусать она не будет, ядовитого жала у нее нет, в слюне токсинов тоже не наблюдается. Другое дело, если у вас есть посадки на огороде. Медведка на аппетит не жалуется. Она поедает морковь, свеклу, картошку, различные виды злаков. Но особую слабость она питает к капусте, за что и получила второе имя – капустянка или же земляной рак. Но об этом несколько позже. Это крупное насекомое с длиной тела без усов и церок до 5 см относится к классу крупных беспозвоночных членистоногих. Брюшко примерно в 3 раза больше головогруди, мягкой веретенообразной формы, диаметром у взрослых особей около 1 см. На конце брюшка заметны парные нитевидные придатки – церки, длиной до 1 см. Они используются для ориентации в пространстве и восприятия окружающей среды. Голова с передней частью туловища у насекомого покрыты плотным панцирем и специальным приспособлением для того, чтобы проталкивать и уплотнять землю во время рытья. Грудной панцирь твердый, строение его таково, что голова может частично убираться под его защиту. На голове хорошо заметны 2 больших сложных глаза, длинные усы-антенны и 2 пары щупалец, обрамляющих ротовой аппарат грызущего типа, за который дачники часто винят медведку в уничтожении корней рассады и полезных растений. Однако укусить человека она не сможет, даже при большом желании. Максимум она сможет ущипнуть шипами на ногах. Глаза медведок имеют фасеточное строение. В передней части головы медведка имеет мощные челюсти. Передняя пара конечностей у медведки видоизменена по сравнению с другими 2, являясь превосходным инструментом для рытья земли. В отличие от сверчков и кузнечиков, у медведок задние ноги не предназначены для прыжков. Грилотальпа грилотальпа – так называется медведка на латинском языке и переводится как «сверчок-крот». Насекомое наделено повадками крота, потому что большую часть жизни проводит в земле и прорывает там ходы. А вот со сверчком их объединяет способность воспроизводить звук, напоминающий стрекот. Медведка имеет несколько пар крыльев, причем передние небольшого размера и доходят только до середины брюшка, а вот 2 других – длинные и прозрачные, с тонкими прожилками. С их помощью она летает. Однако летать она не любит и может летать только в теплую погоду, когда ее мышцы разогреты, иначе крылья не смогут работать. Высота ее полета от 50 см до 5 метров. А еще она прекрасно плавает. Она способна проплывать большие расстояния и преодолевать в воде преграды. Насекомое было вынуждено научиться плавать, поскольку весной места ее обитания часто заливает паводковая вода. Медведки получили свое название благодаря коричневому окрасу и темно-бурым маленьким волоскам, покрывающим тело, большим размером и острым черным когтям, которые расположены на передних лапах. Все это – непропорциональное, неуклюжее большое тело, покрытое густыми щетинистыми волосками, а также маленькая голова с выступающими усами, напоминает медведя. Эти насекомые являются одними из самых древних видов, которые появились на нашей планете примерно 200 миллионов лет назад. Эти насекомые очень живучи и умеют быстро приспосабливаться к изменяющимся условиям той среды, где они обитают. Ареал обитания насекомого достаточно обширный. Медведка неприхотливая. Единственное, чего она боится, это морозов, и пустыня ей тоже не подходит для проживания. Она живет в той части континента, где есть влага, то есть возле водоемов в песчаных или глинистых почвах. Заселяет она практически всю территорию Евразии, кроме скандинавских стран, север Африки, обе Америки и Австралию.
Самым благоприятным местом проживания для медведки являются луг и пойма реки. Насекомые отдают предпочтение влажным территориям. Подземные хода, заболоченные места и оросительные каналы являются излюбленными местами обитания. Также медведок легко найти на бахчевых участках, а также в местах, которые отличаются глубоким залеганием грунтовых вод. Для обитания медведки подходит любой тип почвы. Оптимальным вариантом является рыхлая, теплая и влажная почва, насыщенная органическими удобрениями. Поэтому они так любят участки, богатые перегноем. Недаром их очень часто можно встретить в огородах, садах и клумбах с цветами. Также медведка очень любит жить в навозных кучах. Отличным вариантом для них является хорошо подогретый влажный навоз – коровяк. Под землей насекомое роет ходы, которые создают целую систему, выполняющую транспортную, защитную и вентиляционную функцию. Медведка роет норы идеально правильной овальной формы. Во влажной среде обитания медведка очень быстро размножается. А вот если среда обитания становится для нее больше необитаемой, медведка вынуждена переходить на новую территорию. Так почему же агрономы так не любят медведку? Прежде всего из-за того, что это вредитель, наносит существенный ущерб культурным растениям в садах и огородах. Медведка питается корнями растений, что приводит к их усыханию и гибели. Кроме того, медведка может повредить корневую систему деревьев, что приводит к их ослаблению и повышенной уязвимости для болезней и вредителей. Конечно, если медведок мало, то серьезного вреда они хозяйству не причинят, до поры до времени. Но проблемы начнутся тогда, когда они займутся своим потомством. Медведки размножаются с мая до первой половины июня. Личинки интересуются растениями и их корешками лишь не намного меньше, чем их родители. Обнаружить, что у вас на огороде появилась медведка, можно не только визуально, по наличию норок, но и по ее песне. Она представляет собой длинную и довольно громкую трель, которую насекомое издает в сумерках ночью в мае и в начале июня. Вот послушайте, как она поет. Ее песня отдаленно напоминает трель казадоя или зеленой жабы. Медведка поет из норки, которая выполняет роль резонатора, усиливающего звук настолько, что ее песня слышна за сотни метров. Медведка поет при помощи трения жестких надкрылий, так же, как и сверчки и кузнечики. Надкрылья сдвигаются и раздвигаются, задевая специальный вырост, и таким образом получается звук. Ученые выяснили, что их стрекотание намного громче, чем у кузнечиков или сверчков. Человеческое ухо способно улавливать эти звуки с расстояния более чем 500 метров, но только в вечернее время. Ночью они выползают на поверхность земли с целью отыскать новый участок, на котором есть еда. Пение медведки служит для коммуникации между особями разного пола. Поют самцы, а самки, услышав песню, перемещаются в его направлении. Песня играет важную роль в жизни медведок, так как насекомые живут в земле, и их встреча при помощи других способов затруднена. Медведка – всеядное насекомое, которое своим обжорством напоминает саранчу. Она не брезгует сорняками, мелкими насекомыми и дождевыми червями. Как положительный факт, они также могут питаться колорадским жуком. В сутки одно насекомое способно подгрызть до 15 растений, а их личинки доедают урожай, который не успели съесть взрослые особи. Медведки отличаются жадностью, чем наносят огромный вред урожаю. Они уничтожают посадки помидор, картофеля, капусты, фасоли, редьки, тыквы, зернобобовых и бахчевых культур. Медведки употребляют в пищу все части растений – клубни, корень, надземную часть и даже посеянные семена. В лесу насекомое питается корнями молодых саженцев деревьев и кустов, на дачных участках поедаются все насаждения. В южных регионах медведка повреждает цитрусовые, арахис и чай. В общем, по сути, она ест все, что увидит. Медведка проводит под землей большую часть своей жизни. Днем она обитает под землей, роет ходы в верхних слоях грунта, истребляя все насаждения, которые попадаются ей на пути. Ночью она выходит на поверхность для того, чтобы сменить область обитания и найти новые источники пропитания.
Их ходы расположены на глубине 15-20 см и состоят из многочисленных нор, в которых они не проводят больше нескольких дней. Несмотря на весь ужас, который наводит медведка на фермеров, у нее, как и у любого другого насекомого, есть враги. Главными врагами насекомого являются птицы, но не все они могут отыскать медведку под землей. А вот удодам это под силу. Для этого у них есть мощный клюв, с помощью которого они выискивают медведок и их личинок. Скворцам и грачам также под силу выискивания медведок. В болотистой местности главным врагом насекомого является аист. Также медведки боятся таких животных, как ежи, землеройки, кроты и ящерицы. Некоторые виды насекомых также хорошо справляются с уничтожением популяции медведок. Это муравьи, которые истребляют яйца медведки, и жужелицы, которые поедают личинок. Особую опасность популяции медведок несет возбудитель грибковых заболеваний. Одно из этих заболеваний вызывает Бовария бассиана – энтомопатогенный гриб, который прорастает в теле медведки и, выделяя токсины, вызывает гибель насекомого. Домашние животные, в частности кошки, тоже не брезгуют поеданием медведок. Они охотятся за насекомыми, как за грызунами. Люди не только истребляют медведок, потому что они приносят вред сельскохозяйственным растениям. В Китае гурманы употребляют этих насекомых в пищу. Китайцы готовят медведку, азиатский деликатес, различными способами. Их тушат, жарят и даже маринуют. Одним из популярных рецептов является медведка по-китайски с кислым соусом, где для приготовления используется 220 грамм медведок. Также медведка может быть приготовлена в соевом соусе с добавлением чеснока, лука и томатов. Используют медведок и в фармацевтике. Перетертых в порошок медведок добавляют в лекарства от туберкулеза. Есть от медведки и польза. Роясь в земле и прокапывая ходы, медведка способствует обогащению почвы кислородом. Находясь в естественной среде обитания, медведка поедает личинки других насекомых, чем поддерживает баланс и защищает растения. Для борьбы с медведкой на огороде используют различные методы, включая химические препараты, отпугиватели и народные средства. Среди химических препаратов наиболее популярен такой препарат, как террадокс, который позволяет бороться с медведкой и другими почвенными вредителями. При посадке растений нужно добавить этот препарат в почву, чтобы предотвратить появление медведки. Препарат обладает высокой скоростью воздействия. Гибель насекомых наступает уже в течение 48 часов после применения. Не является токсичным для выращивания растений при соблюдении дозировок. Также используют простые и ультразвуковые отпугиватели, которые вызывают панику у насекомых и отпугивают медведку. Эти устройства не оказывают влияния на человека, но могут помочь избавиться от вредителя. К народным методам относятся высаживание растений, которые отпугивают медведку, такие как календула, бархатцы, лук и чеснок. Эти растения могут помочь отпугнуть насекомое и защитить урожай. Чтобы избавиться от медведки, нужно использовать пшеничную кашу с ядом, которую помещают в банку объемом 1 литр. Этот метод может быть эффективен, но требует осторожности, чтобы не навредить другим животным или окружающей среде. На этом все. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. До новых встреч!